посмотрите, очень, у них это очень такое типичная как бы конструкция, и показать, что это свое, азербайджанское, но одновременно это просто вход в подземный переход. У нас подземный переход в лучшем случае какой-то прямоугольник с дверью. Ну и туда мы заходим и переходим, да. А у них это вот так. Так это выглядит, когда вы спускаетесь вниз. Так это выглядит, когда вы переходите. И таких вот подземные переходы все такие. Вы понимаете, насколько они вот... Это и есть Азербайджан, это и есть вот это Баку. И вот опять же, вот видите, тот факел, который мы однажды с вами видели, вот он состоит из 3 языков, он здесь вот отсюда. Это уже вечер, конец рабочего дня. Посмотрите, сколько автомобилей. Преобладают белые автомобили. Урна. В нее какую-то бумажку бросить. На нее посмотрел, протер и пошел дальше. Вот настолько красиво. Вот настолько... Да чисто все, понимаете? Можно спать. Да хоть что угодно. Вы понимаете, вот это вот урна. И вот у них нету вот никаких ничего. Вот, ну а здесь вот как раз вот эти вот факелы, вот как раз вот этот вот отель, который мы прошли, или вот этот, ну где-то тут мы прошли, перешли дорогу просто, и вот идем по набережной. Вот она, современная конструкция, возвышается, это вот над городом, вот это высотки, а это уже еще более высокое. Это квартиры, да? Это офисные, это офисы все, да. Вот, очень много фонтанов. Эти фонтаны, поскольку мы это, чтобы было все еще светло, а вечером это все играет. Фонтаны прямо на берегу моря. И в море фонтаны, и на берегу моря фонтаны. И, в общем, везде эти фонтаны. Вот далеко мы там даже видим вот яхты в море. Вот, тут даже есть морской вокзал, но он небольшой, он даже какой-то локальный порт. Даже не вокзал. Скорее всего, это просто какой-то локальный порт. Просто проходишь мимо и фотографируешь. Там потом должна была быть не Олимпиада, а универсиада. В 2014 или в 2015 году они готовились. И вот как раз они построили, сделали остров на море, и на этом острове построили спортивные комплексы. Недалеко от берега просто засыпали землей, и на него поставили вот эти спортивные комплексы. Когда открывается ночь, а этот комплекс открывается как будто он цветов. И еще и все это играет. Вы представляете, что это? И вот когда мальчик мне сказал, вы 99% не видели, раз вы ночью спали. Люди приезжают специально, чтобы ночью ходить, а вы спали ночью. Я говорю, а что ж, мне же не сказали, что Баку такой красивый. Я же пришла посмотреть, Азербайджан. А вот он получился вот такой. И вот посмотрите, набережная, излюбленное место для жителей, для гостей. Это вот наши коллеги, мы идем все уставшие. Вот здесь мусульманки, здесь простые христианки, бабушки, дети, внуки. Здесь вот эта семья, здесь 4 жены с ребенком. Это как раз 4 жены, муж в это время, наверное, где-то работает. По мусульманам разрешается 4 жен официально, причем. И если ты можешь содержать не одну, вторую, третью, а потом 4-ю, а всех вместе, и они должны дружить друг с другом. А если они друг с другом не дружат, то вот мужчина может подняться наверх на свою мечеть, 4 раза крикнуть, значит, что ты мне можешь там, Фатима, ты мне больше не жена. И все, и это должны увидеть 2 человека. Все, он разведен. Вот это у них мусульманские законы. То есть она еще не знает, что она уже не жена. А вот 2 свидетеля уже видели, что он кричал Аллаху, что она уже ему не жена. Поэтому они очень боятся, чтобы муж не кричал, так они его все любят. И друг друга тоже любят. Потому что жить-то надо, поневоле будешь любить. Да, ну вот так, да. И вот посмотрите, вот тут же они очень толерантные. Здесь вот и христиане. Ну, я просто по одежде смотрю, да, что вот мусульман так нет. И мусульмане, они все вместе, европейцы, азиаты, они все вместе, все дружно. Никто никуда не спешит, все просто гуляют. Все просто гуляют. И наступил вечер. Вот посмотрите, какая огромная набережная. Длина ее 25 километров. Гуляйся. Сколько хочешь. Ну, буквально там дальше можно пройти, там есть эти вагончики. Можно сесть в этот вагончик, маленький электро, и просто ехать. Все эти 25 километров, вот это и есть вот Азербайджан, вот это и есть вот Баку, о котором мы, в общем-то, и не знаем особо. А вот это улочки. Сначала мне показалось, что очень похоже на одесские улочки. Что-то такое вот. Мы были в Одессе много лет, ну, до того, как она была еще, в общем, она еще была советская. И когда увидели, что сосны, ну, надо же, сосны украшают в город. Они вот украшают город. И вот посмотрите, это сентябрь месяц. Видите, как тепло. После работы. Что после работы народ делает?
сломя голову, бежит в магазин и домой. Нет, они бегут куда-то, но не сломя голову. Спокойно. Это получается, что и день был спокойный, и сами спокойно. Вот улицы. Ну, как мылом помытые. Вот все блестят. Вот кому сказать не поверить. Вот я шла, фотографировала и не верила, что это так. Вот они вот все, это просто идет. И вот когда ты окунаешься в эту среду, ощущаешь себя, что ты вообще вот просто как бы не в России точно. Что вот настолько, ну, русскую речь тоже слышишь, конечно. Но здесь очень много и другой речи ты слышишь. Они бережно сохраняют свои старые памятники. Вот посмотрите, старый дом отреставрировали, новый поставили. Ну, а это все, видите, этот не выше вот, ну, как-то вот они делают вот эти ансамбли, чтобы не выпячивать, ну, как-то не терялась старина и, ну, современность тоже вписывалась. Потому что у нас ведь многое делается не так, у нас ведь, ну, мы свой новый мир построим, сначала мы разрушим, а потом что-нибудь построим. Здесь они не разрушают, здесь они аккуратненько. Вот. Ну, конечно, матери, женщине отдается огромное предпочтение. И вот даже когда мы были в гостинице, это семейного типа, у них мать была королева. Вот там дети работают, все, вот мама королева. Все. И потом даже вот были где-то в магазине, я наблюдала, и тоже вот муж, жена, там несколько детей, тоже мама королева. То есть вот когда в семье вот настолько вот, ну, уважение к женщине идет. Ну, здесь много всякого дизайна на асфальте, вот из ничего делают вот такую красоту. Вот очень много пап видели, тут просто в одном месте они все скопились, я тут сфотографировала. Папа с ребенком, мусульманская семья, не мусульманская семья. Понимаете, вот все вместе. И очень много отцов с детьми. Они очень любят детей, очень любят детей. Вот, ну, фонтаны разные, он как бы перестал вот в промежутке между днем и вечером. Вот сейчас, когда будет темно, он опять заработает, и это уже будет все в свете, в музыке. Вот. И дальше вот у нас Москва-Баку, это рейсы не визовые, ну, конечно, нужен загранпаспорт. И 4 раза в день летит полный самолет. Москва-Баку. Настолько, что бы ни делала Англия для того, чтобы остановить контакты с Россией, вот, Азербайджан все-таки поддерживает отношения с Россией, несмотря ни на что. А что позволило вот им изменить сознание до такой степени? Раньше Азербайджан как-то был такой, ну, что-то грязное, что-то такое торгашеское, ни блеска, ничего, а тут вдруг раз как сказка. Ну, Сознание, за счет чего? Ну, во-первых, поколение другое. В основном ну, сейчас... Но это же столько лет прошло, 20 лет всего, и так резко изменилось. Ну, 20 лет, но вот за 20 лет пришли, во-первых, вливание огромных капиталов, пришли, практически господствуют там англичане, они там господствуют, они там делают погоду, там они как представительство ЕС у них там есть, там такая дама, тоже молодая девушка, она председатель вот этого ЕС. Они мусульмане, но они очень европеизированные мусульмане какие-то вот такие. Но это англичане уж не ну да, вот просто большие средства, да. Потом там же тот же Statoil, вот это норвежская компания, тот же Shell, американская компания, тот же Total, французская компания, все там. Все пасутся на этом Каспии. Нет, я чистота, просто... это же люди должны создавать чистоту. Вот ну, видимо, большие штрафы. Да. Видимо, люди, я опять же скажу, мне всего знакома как бы чужая страна, это Норвегия. Почему у них чисто? Они боятся полиции, штрафов и общественного мнения. И все. Потому что штраф такой, что вот мы, я же рассказывала, 2 километра. Ехали 60 должны, а мы ехали 62, потому что выехали вот и просто не успели сбавить скорость. Поймали 3500 крон за 1 минуту. Умножьте на 8. За 2 километра в плюс. После этого, конечно, нервный тик будет, ты будешь ездить 58 километров. Все вот идет уж правильно наказать деньгами. Ну вот. А как следят за тем, чтобы чисто было? Кто следит, что ну вот я только предполагать могу. Наверное, все равно есть у них какие-то сектора, в которых это хорошо оплачиваемые работники, которые за этим всем вот смотрят. Потому что мы не видели ни одного, кто бы убирался. Вот мы недолго, вот сколько, с 5 до полседьмого вот мы брели после завершения вот работы и до гостиницы, где 1,5 часа. Утром я тоже шла, специально рано вышла, тоже никого не видела. Я вот знаю, что в Пловдиве раньше мыли тоже типа шампунем мыли
Да, тротуары. они Очень где рано. когда-то, может быть, они по... Очень рано, в 5-6 часов мыли. Ну, Тоже. наверное, да. Я не знаю, вот я не видела. Я просто видела Я чистоту. видела в Пловдиве, как моют. Да, и она просто, эта чистота, она просто поражает. Вот просто поражает. Потом, вот знаете, говорят же, мол, в центральной части, вот как в Турции, я в Турции не была, но говорят, ой, в центре хорошо, в закоулках там настоящая Турция. Вот. А здесь ты в любой закоулок зайди, везде чисто. То есть вот настолько идет все-таки, не знаю, может быть, у них всегда так было. Может быть, мы просто этого не знаем. Может быть, они здесь грязные. А можно спросить, это вот отношение к русским вы ощущали, нет? Негативного не было. Негативного ощущения нет. Они наоборот, вот, ой, ты знаешь русский, пойдем я тебя к маме отведу, с мамой поговори. Она соскучилась. Потому что все-таки поколение, которое, вот, ну, поколение советское, они передали еще своим детям вот такое, ну, уважение к России. Негативного отношения нету вообще. Ну мы не почувствовали его. Ну, там совсем. англичане, эти Да, наверное, они ходят все вот так. Они на нас вот так. Они на азербайджанцев вот так. Вы не думаете, что это? Нет, мы мы черная рабочая раса. Для них. Конечно. Еще преступность, наркомания, что там, как там. Ой, что там, я не знаю. Я просто была в той среде, где это было просто как бы, ну, тема не поднималась, а так вот не было ничего. Какие там цены на продукты, какие там заработки, пенсии? Ой, заработки, Знаете? пенсии. Я думаю, что, наверное, я не знаю. Но они вот, им позволяют, но когда они занимаются своим бизнесом, то это очень выгодно. Наш бизнес могут задавить, да? Вот попробуй, открой маленькую гостиницу там или что. Или ты должна быть очень хитрой и всем положить там поскольку-то, чтобы тебя не трогали. Или ты в конце концов рано или поздно сведешь на нет и еще в долгах перед государством останешься. У них нет. Вот я разговаривала с этой дамой, которая вот хозяйка этого отеля, ну, мама семьи. Она говорит, что это очень выгодно. 20 лет нам разрешили, ну, мы можем сами зарабатывать. Нам не запрещается. Свели на минимум все эти официальные, вот эти всякие конторские вещи, ну просто какой-то один налог. Они в одно место один налог просто платят, все остальное их. И их доход никто на него не считает, никто на него не кидается, на этот доход, никто его не хочет отобрать. И поэтому они, в общем, достаточно благополучно, ну, как бы, вот они власти, вот в этом плане они благодарят, что их не трогают. Если ты хочешь заниматься бизнесом, занимайся. Если ты хочешь работать, работай. Мальчик таксист. Он студент, он говорит, ну, у меня же студенты как бы маленькая стипендия. Поэтому, говорит, я еще таксую. Вот, ну, у меня, говорит, нет еще пока своего автомобиля, я, говорит, у друга беру. Ну, то есть, и он зарабатывает, вот, и все. То есть, они, есть возможность зарабатывать. Я не знаю, какие у них пенсии, я не знаю. То есть, вот, опять же, не было, ну, беседы ни с кем вот насчет пенсии, насчет вот всего. В основном, вот, контакт был вот на работе, ну, вот, когда вот идет это совещание, контакт в гостинице и контакт с таксистами, которые тебя везли туда-сюда. И все. Они очень хитрые. Вот когда я туда еще приехала, я же не знала цены, у них еще своя какая-то единица, ну, не рубли, а что-то свое. И я еще не знала, что. Так он меня очень сильно обманул. Он меня очень сильно обманул. Обратно я в 2 раза дешевле проехала. Вот просто видите, что да, вот, еще не знает женщина, еще глаза вот такие квадратные, ой, как все красиво. Так же, как турки. Да, обманывает очень сильно, надо быть очень... Ну, если вы скажете, а я вот знаю, что это другая цена, он сразу же, да-да-да, если знаешь, все, не вопрос. То есть они не спорят, они вот прям вот по течению. Я в этом году приятельница отдыхала под Баку, в санатории. Так она рассказывала, там общалась, что там очень дешевая коммуналка. Очень. Они платят, наверное, за год столько, сколько мы за месяц. Ну, у меня гостиница была совсем недорогая. По нашим деньгам 1200 рублей в сутки. Но это был очень хороший номер. Ой, там, значит, у меня огромная кровать, 2 халата. Я говорю, я ведь говорю, одна буду. Зачем мне 2 халата? Они говорят, ну как же, вы же 2 дня. Вот. Я промолчала. Да, я говорю, ладно, хорошо. Вы понимаете, вот такой уровень. Хотя это вот очень скромный отель, очень скромный. То есть в очень богатом отеле была конференция, ну, поскольку я за счет компании, вот меня поселили вот в этот скромный отель. Вот так. А так я не могу вот ответить на ваш вопрос сполна.
Вот какие еще вопросы? А что-то связано с муслимом Магомаевым? Там есть улица или там памятник? Ой, ну наверняка есть, но я просто не была, я не знаю. Я была там 1,5 дня, ездить в 1,5 несколько часов на улице, а все остальное внутри. Я, конечно, могла показать вот все вот эти работы, но это неинтересно, это больше такое, ну, как совещательное. Консерватория есть, которая памяти его деда. Ну, наверное, они Да. очень берегут, они очень музыкальные, еще они очень Памятники красивые. Да, Вы знаете, они такие красивые. Неспроста И такое девочки, и мальчики, вот мужчины, женщины, они вот красивые. Вот они изнутри, у них какой-то свет идет. И вот теплота. Вот они как-то вот что-то такое вот в них. Я не знаю, это вот видно просто очень.